нашей страны. Ну и напределение. И физкультурно-спортивное общество. И сейчас у нас огромная радость. Это Кубок покрыт сусальным золотом. Останутся сегодня победителем турнира. В первую очередь, начало нашего департамента – это полное изменение концепции и стратегии борьбы с наркопреступностью. И одним из основных факторов – это воспитательный процесс среди молодежи. И мы прекрасно знаем, что, что делает спорт. Он дисциплинирует, он выращивает честных, порядочных, сильных, мотивированных мужчин. Таких мужчин, которые нам сегодня нужны в нашем государстве. Почему? Потому что мы знаем о том, что нация, когда она сильна, она непобедима. А сильна она тогда, когда она здорова. И поэтому спорт это еще один из главных факторов воспитательного процесса. И вот подобными акциями, подобными соревнованиями мы будем воспитывать, мотивировать подрастающее поколение. Вырастать сильными, крепкими, здоровыми. У меня фавориты это и есть вся Украина. Вот вы знаете, я очень... Я... В первую очередь признателен ребятам, которые взяли на себя основной груз ответственности, а это федерацию К1, вот, которые действительно идут в ногу со временем. Есть желание самое главное, есть стремление ребят. Вот вы на турнире посмотрите, вот эти маленькие сердца, которые бьются, вот, они вдохновляют находить время, силы и ресурсы.